Мы гуляли и нашли около дороги интересное здание, заброшенное. Ее крыша, его крыша прям с дорогой почти сравнялась. Вот что делает время с заброшенными объектами. Лена, лезь туда, Не. внутрь. Не провались. Как думаешь, что это? Че? Что это? Воду качали из речки. Вон там еще бомбоубежище. Куда этот вход? Куда этот вход? Какой-то заброшен. Там эти тролли водятся? Конечно. Этаж и Костелева — это дикость. Оставляйте заявки. Толстыми стенами и высоким, не вы. Бэкстейдж со съемок рекламы. А как, стенами? С толстыми. Помещение с толстыми.